Дверца топки во всю ширину передней панели с большим стеклом. Благодаря удобной ручке легко открывается и закрывается. По периметру дверцы под стеклом расположен керамический шнур для лучшей герметизации топки. Печь у нас подового горения, снизу люк для прочистки. Также в глаза бросается необычная футировка отопительного прибора. В данном случае это чугунные плиты, покрытые термостойкой белой эмалью. Между футировкой и наружной стенкой печи расположен композит, который выдерживает 1200 градусов. Совокупность белой эмали и композита увеличивает температуру внутри топки. Футировка у нас закреплена на силиконовый герметик для транспортировки, который прожигается при первой растопке печи.